Приветствую, уважаемые друзья. Возникают вопросы при ремонте микроволновки. Лопаются вот эти вот магниты. Вот в таком вот виде лопаются они. Их можно менять. То есть, если у вас находится 2 или 3 несколько магнитронов, в каком-то магнит целый, в каком-то лопнутый, значит, их можно разобрать. Вот таким вот образом. Значит, здесь находятся вот такие вот зацепы. Вот они видны. Вот здесь вот. Есть разбираются вот таким вот образом. Это проще всего. Снял и разобрал. А есть вот таких вот зацепах, как вот здесь, с этой и с этой стороны. Значит, как их разбирают? Вот сюда, вот в это место, сейчас я возьму, покажу вам. Вставляется отверточка и отгибается с этой стороны и с другой стороны. Вот у меня уже есть разобранный магнитрон, где эта процедура выполнена. Вот про эти зацепы говорю. Вот один разбирается вот сюда вот и с другой стороны. И затем вот таким вот образом, когда вы отогнули, вот с этой части, с этой стороны отогнутые вот они, одна часть отогнутая и вторая, и вы снимаете. Вот раз и сняли. Здесь вот таким образом находится внутренняя часть, где находится магнит. Если вам нужно снять магнит передний, то вот достаточно вот эту процедуру выполнить. Вот магнит мы меняем. Этот плохой магнит снимаем, убираем. Берем, который у нас есть целый, ставим его сюда. Если с этой стороны, то здесь нужно вот эти вот усики, ну, в принципе, не вот до такого состояния убирать, а вот таким вот образом убрать. То есть, отрезаете вы проходной конденсатор, выравниваете вот эти вот катушки и вынимаете вот таким вот образом. Вынимаете вы вот эту часть и здесь меняете магнит. Вот набор идет этих самых ребер охлаждающих и меняете этот магнит. Ставили здесь магнит новый и вернули все обратно. Вот таким вот образом можно заменить лопнувший магнит. Кому было полезно, всего доброго. Ставьте лайки.